И сегодня глава Коми выступил с обращением к жителям республики. Вот что рассказал Владимир Уйба. Уважаемые жители республики, Бурыт, добрый вечер. Сегодня начинаю тоже с очень хорошей новости. Долгожданная малая объездная дорога открыта. Действительно, много лет жители и Сыктывкара, и Республики Коми просили о том, чтобы эту дорогу одели в асфальтобетонное покрытие, поскольку она была в грунтовом исполнении и, конечно, представляла из себя не очень качественную дорогу. Но вот в этом году за счет средств национального проекта БКД, это безопасные и качественные автомобильные дороги, 3 километра 350 метров малой объездной дороги были закончены, причем закончены досрочно, с очень хорошим качеством, причем кроме того, что качественно выполнена, еще и гарантия на 8 лет. Вы можете сказать, что такое 3 километра, там 350 метров. Но эта дорога представляла из себя, несмотря на то, что вот такая небольшая протяженность, очень сложную в исполнении. Там заложены трубы, например, водопропускные, которые находятся на глубине более 8 метров, а это для любой строительной компании достаточно трудоемкая работа, поскольку, допустим, стрела экскаватора ковша берет всего 4,5-5 метров. Следовательно, было очень много работ ручных, трудоемких, но, тем не менее, подчеркиваю, дорога сдана досрочно, с хорошим качеством. Сегодня мы по ней проехали. Кроме того, что это высококачественное асфальтобетонное покрытие, выполнены пешеходные переходы, и в следующем году еще и будут выполнены дополнительные пешеходные дорожки, которые будут вести к этой дороге с учетом того, как жители сами проложат маршруты от жилого квартала рядом расположенного. Ну и, конечно, это разгрузка Октябрьского проспекта, это очень важная, долгожданная история. Большегрузы все пойдут вот по этой малой объездной, и тем самым у нас Октябрьский проспект, как говорят дорожники, полетит, поскольку не будет вот заторов за счет большого количества большегрузного транспорта. Вот я все время говорю, что мы по крупице, но собираем подарок к столетию республики. Вот это строители тоже к столетию республики постарались, выполнили такой долгожданный подарок, за что им огромное спасибо. И до конца этого года на этой дороге будут установлены 121 современные светодиодные светильники дорожные, и тогда эта дорога будет еще и в ночное время точно так же очень комфортно и безопасно. Вообще я хочу сказать, что по БКД, по национальному проекту, это федеральные деньги, за 3 последних года Сыктывкар именно в дорожную сеть получили 1,5 миллиарда рублей, подчеркиваю, федеральных средств. Это очень хорошо, поскольку эти средства мы не отвлекали от республиканского бюджета, от городского бюджета, а получили их из федерального бюджета. Ну и в целом до конца этого года в Республике Коми будет приведено в нормативное состояние более 33 километров автомобильных дорог. Где эти километры? Республиканского значения 19 километров, местного значения 14 километров, и еще будет дополнительно проведено освещение, выполнено освещение более чем 6 километров дорог. Освещение – это, как я уже сказал, конечно, безопасность в первую очередь. На следующий год мы тоже утвердили план. В республике будет отремонтировано 28 километров автодорог. Это полномасштабный ремонт дорог, и в том числе будет включено освещение, потому что сегодня это требование к автодорогам, где большие развязки, где есть пешеходные переходы. Так вот, освещение будет выполнено на участках суммарной протяженностью 3,8 километра дорог. Из крупных проектов приведем в порядок 3 километра покрытия автодороги Сыктывкар, Ухта, Печора, Усинск, Нарьян-Мар на участке обход города Сыктывкара. 8 километров автодороги Занули, Матвеевская, Гарь, Коржинский на участке Занули, граница Кировской области. И 10 километров автодороги Сыктывкар, Кудымкар
Пермь на участке Веселовка, граница Пермского края. 3 километра автодороги Сыктывкар, Троицко-Печорск на участке Сыктывкар-Пузло-Крутая. Ну и несколько наказов. Один из наказов в мой адрес поступил от жителей с просьбой капитально отремонтировать подъезд к промышленному узлу Дырновский индустриальное. Это пожелание тоже будет учтено и выполнено. Ну и ремонту подлежат и объекты местного значения в Сыктывкаре. Это обход центральной части, поселок Краснозатонский по улице Трудовая, участки на улицах Охотничья и Судостроительная, на дороге подъезд к аэропорту, на улицах Магистральная, Кошевого и Куратова, участки на Нагорном и Пушкинском проезде. Вот такие достаточно большие работы и серьезные предстоит нам выполнить на автодорогах. Ну, это на самом деле работа очень всегда приятная, потому что дорога – это инфраструктура, это хорошее настроение людей, когда они едут по хорошей дороге. Ну и, конечно, это и комфорт, и безопасность. И еще один важный наказ, который тоже звучал на всех встречах вот, за последние 2 месяца, это школьные маршруты. Так вот, по нашим подсчетам на все школьные маршруты в республике нам будет необходимо 7 миллиардов рублей, поэтому работа эта будет продолжаться в течение 2022-2023 годов. И привести в нормативное состояние нам предстоит более 200 километров дорог именно школьных маршрутов. Ну и мы дополнительно еще на эти цели оформили заявку в Минстрой России с тем, чтобы по возможности еще и получить, кроме средств нашего дорожного фонда республиканского, еще и средства из Российской Федерации. И в развитии темы привлечения финансирования из федерального центра по моему обращению к президенту России Владимиру Владимировичу Путину уже в этом году нам выделено 583 миллиона как раз на обустройство дорожной сети. Это очень хорошо, потому что этот год был в прошлой трехлетке, и это средства, которые нам перераспределили в других субъектов. Мы, конечно же, сделаем все для того, чтобы эти средства до окончания работы на дорогах были полностью освоены. Я поделюсь с вами планами на сегодня и завтра. Сегодня я улетаю в Москву, завтра буду работать в Москве. Будет большое совещание, которое будет проводить президент Российской Федерации. И завтра я об этом совещании вам расскажу. Всего вам самого доброго, уважаемые жители. Берегите друг друга, обязательно соблюдайте масочный режим, по возможности вакцинируйтесь. Всего вам самого доброго, до следующей встречи.